Встретить королевскую. Встретить, чтобы подарить ей на память от всех погибших в ее копанках венок на шею траурный. Значит, приехали встретить их и помешать им очередному дерба, дерибану, который они сюда приехали с курортом делать или еще с кем-то делать, очередному продвижению Новороссии, Славянске и на освобожденных территориях. То есть мы все давно знаем Наташу Королевскую, не поймут до сих пор, почему она не в тюрьме. Вот. Значит, кому-то это нужно, чтобы она была не в тюрьме. И те люди, которые остались в попанках, их семьи, наверное, уже давно ее прокляли. И я хочу сказать лично, Наташа, Юра, зовут меня Василий Хоменко, город Славянск. Вали нахрен в Россию, вали куда хочешь, оставь покой в Украину. thank wow. you